Цятого січня розпочнеться четверта хвиля мобілізації, у якій 179-й навчальний центр військ зв'язку України братиме безпосередню участь, щоб з'ясувати особливості підготовки зв'язківців, які відправлятимуться в гарячі точки країни. На Луганщині побував викладач навчального центру військ зв'язку В'ячеслав Іванович Єрмачков. Про реалії використання засобів зв'язку під час проведення АТО він розповість вам, шановні телеглядачі, вітаю вас. Добрый вечер, Марина. Добрый вечер, уважаемые телезрители. Вы знаете, очень приятно находиться опять в вашей студии, в которой я буквально как несколько месяцев находился здесь и рассказывал вам о подготовке специалистов, которые будут направляться в зону АТО. И приятно в этой связи особенно с вами общаться, потому что вы непосредственно были у нас, вы это все видели. И действительно, сейчас 179-й учебный центр готовится к выполнению очень серьезных задач в плане четвертой мобилизации по подготовке специалистов связи, именно в зону боевых действий. И как бы изучить особенности работы средств связи, особенности работы связистов. С этой целью я был туда отправлен, и вся моя, как говорится, работа была поставлена на базе нашего Полтавского батальона, который в апреле месяце был сформирован на базе 179-го 179 учебного центра и которого командует наш офицер. Подполковник Петренко, вот, и часть офицеров с нашего учебного центра тоже задействованы в этом батальоне. Вячеслав Иванович, расскажите более детально, где сами вы были, где сейчас базуется этот батальон? Ну, вы знаете, вот, э, как-то мы иногда слышим, э, что наименование воинских частей связаны с местом их дислокации. То есть, если говорить о историческом пути нашего полтавского батальона, то его надо, конечно, начинать, Полтавская, Харьковская, Одеска-Луганский, я бы так сказал. Видите, четыре области. То есть он не просто был э, в одном месте. Он выполнял задачи в различных районах нашей Украины, в различных областях. И сейчас он находится в Луганской области, близ города Счастье. счастья. Угу. Какие задания стоят перед военнослужбователями, которые входят в склады этого батальона? Ну, естественно, задачи, связанные с охраной объектов, которые непосредственно находятся вблизи города Счастья, это прежде всего несение службы на блокпостах, это выполнение задач подразделения, в котором они находятся, и прежде всего обеспечение мирной жизни населения, которые уже непосредственно э, находятся в тех или иных районах. Uh -huh. Задача сложная, но ну, тем не менее выполнимая и вполне посильна нашим всем бойцам. Про той час, который вы провели там, ныне нагадывают фотографии. Сейчас мы попросим наших видеоинженеров вывести их на экран, чтобы наши телеглядачи тоже смогли увидеть, А вы нам прокомментируете. Да, с удовольствием. Перед нами эмблема нашего батальона. Если он раньше как-то. Вот полтавский батальон, то он теперь называется 16-й отдельный мотопехотный батальон. Вот это его эмблема, причем разработали его дизайны, дизайнеры сами самого батальона. А вот эта фотография гуманитарной помощи наших полтовчан, которые находятся в этом батальоне. Это только частичка тех продуктов той помощи, которая оказана. Потому что фотографию поместить просто она все не поместилась. А вот это фотографии детских рисунков, которые отправляют дети бойцам подразделения АТО. Кстати, правый крайний рисунок, я очень хорошо напомнил. Девочки, ну, э, фамилии и имени написано, но из 8 А класса 28 школы, вот крайний нижний рисунок. А вот это э, фотографии детских рисунков на одном из блокпостов в населенном пункте Михайловка Луганской области, близ города Счастья. Как видим, целая выставка, очень много рисунков. Ну и вот такой небольшой раритет, это швейная машинка. Я когда был маленьким, все время как-то мама меня катала там на вот такой вот машинке, когда одной ногой нажимала для того, чтобы привести в движение механизм этой машинки. И вот такая машинка используется в зоне АТО. Причем мастер, который выполняет... швейні ізділя на машинці, ну, не хуже там, Зайцева іх самих знаменітих швейних брендів. Я думаю, що ну, такі речі розповіли. Незвичайні цікавинки такі, навіть розбавили наші ефіри. Скажіть, будь ласка, В'ячеславу Івановичу, після побаченого ваше ставлення до роботи, яку виконують там ваші колеги по суті, воно змінилося? Так, да, Даже э, можно вот вам э, привести такой пример, что когда вы у нас были, мы вам э, показывали технику, и вы на ней практически работали э, двух поколений, и то, что сейчас непосредственно используется в зоне АТО, ее этой техники уже нет. То есть вот нам учить ребят, нам рассказывать о э, особенностях работы специалиста связи, приходится уже совершенно по-другому. Видите, вот буквально два месяца прошло, а как много времени, а, а как изменилась сама э, структура средств связи и особенности ее использования. То есть все то, что оно было вот задействовано, сейчас этого уже нет. То есть то, сейчас военное используют технику больше сучастную, так? Да. Во-первых э, очень, очень серьезно задействованы системы спутниковой связи интернета транкингеновых систем вот если э, когда-то мы с вами, э, и мы вам показывали, что сидят два радиста, там первый, я второй, как меня слышишь, прием и прочее, mm -hmm. такого уже близко даже нигде не увидишь. То есть то, что мы вот видим непосредственно, э, и нам средства массовой информации показывают, что э, маленькие радиостанции, которые вмещаются в руке, чтобы удобно было командиру одновременно вести бой и руководить боем, вот это приоритет вот таких средств связи на сегодняшний день он в основном используется в зоне АТО. Mm -hmm. Причем, если раньше радист за собой нес радиостанцию там и прочее, там и аккумуляторы, и все, тоже такого нет. То есть все сделано, это им да, все сделано для того, чтобы облегчить работу командиру управления боем. И на сегодняшний день это сказывается и в ходе боевых действий, ну и легче связистам немножко. В этом плане, потому что нет таких больших систем, не надо там развертывать большие антенны, на которых надо очень много времени потратить для того, чтобы э, их развернуть. Отрегулировать э, каналы связи, сейчас все очень просто и автоматизировано. Угу. Те места, где сейчас находятся наши полтавцы, ну не только полтавцы, как вы зазначили, батальоны, э, военнослужащие, насколько там опасно, или рискуют они життям день-в-день? Вы знаете, очень сложный вопрос. Я понимаю, что бойцы нашего полтавского батальона, в основном полтавчане, города Миргорода, города Кременчуга, вот, и сказать о том, что там что-то э, не опасно, я не могу. Вот. Хотя это считается вроде бы как бы вторая линия обороны. Но это настолько все прозрачно и настолько все условно, что если сказать, что эта линия, вторая линия обороны, она в любую секунду может превратиться в первую линию обороны. Что, собственно, было на моих глазах? Что до 7 января было все спокойно, мы выполняли свои задачи в такой, ну, довольно-таки спокойной обстановке. Но когда пришел 11-й вот этот, который сейчас показывают везде, после 7 января буквально там все обстановка кардинально изменилась. И если говорить о том, что линия, вторая линия обороны, я говорю, ну, в какой-то степени это уже не так, потому что город счастья, вот, возле которого мы стоим, он там постоянно подвергается бомбежке, постоянно подвергается нападениям диверсионных групп, вот, которые мы рядом находимся, мы это тоже все наблюдаем. И куда это пойдет диверсионная группа от города счастья, потом только остается угадывать. Поэтому боеготовность подразделения, нашего батальона – это приоритет всего. Там ребята стоят, готовы в любую минуту вступить в бой. Хотя, ну, я вам так скажу, что удаленность до 15-20 километров от непосредственной точки боевых действий. Вячеслава Ивановичу, какие настрои там у местного населения, как они ставятся до наших бойцов? Знаете, в этом плане я даже сам кардинально изменил свою точку зрения, потому что, ну, где-то э, виноваты в этом плане и средства массовой информации. Хотя оговорюсь, что там две войны. Одна война это, это Реально. реальная, а вторая информационная. Uh -huh. Ну, в Луганской области, вот хотя времени особо смотреть телевизор не было, но тем не менее я увидел только один канал, один плюс один. Угу. Говорят, еще интер есть, но я его не видел. Угу. Остальное все российские каналы. И как там все это показывают, как это все преподносит, это вот воочию я все убедился. Но они ведь не все показывают. Например, 7, 8 января очень, э, наши э, гвардейцы очень серьезно дали э, отпор э, в станице Луганской. Российские каналы это нигде не показали. Хотя мы это, это, это все рядом с нами, и мы это прекрасно знаем. Вот, поэтому там тоже выборочная информация, и в какой-то степени это откладывается и у населения. Вот, поэтому думал, что там как-то немножко с, с осторожностью надо Значит, выходить. Вы Открыли очередь на цель. Да. Оказывается, да что вы, заходишь в магазин, даже есть небольшая очередь, то первым обращаются к тебе. Ребята, что вам надо? Вот. Во-вторых. Меня очень-очень растрогало положение с ребятами, с детьми, которые встречаются на дороге, которые машут руками, все приветствуют тебя. Я это был, честно говоря, даже шокирован, думаю, кто-то отворачивается, да ничего подобного. Были в городе счастье, я три раза там был. То, э, город месяц назад как освобожден, mm -hmm. вот, и находится на, на нашей территории. Думал как-то там, знаете, как-то вот. Mm -hmm. ну, недружелюбно, хотя населения не очень много, тем не менее, но все равно как-то вот не чувствуется такого, чтобы тебя что-то настораживало, mm -hmm. вот, потому что, ну, понимаю, что они долгое время находили, та, находились там, ну, как-то вот я э, чувствовал себя спокойно нигде. Работают магазины, работают обменные пункты, вот, как-то хотя, ну, не так много населения, но понятно, что они э, многие там сейчас просто не живут. В'ячеславе Івановичу по тих фото, які ми побачили, зрозуміло, що провізії вистачає принаймні їжі, мабуть. Але хто допомагає бійцям, розкажіть більш детально, чого їм все-таки бракує? Знаєте, на сьогоднішній день у мене нас таке, що є все. Опять таки дуже ну, ограничен, тому що ребята в основному несуть службу. Вот, например, положение сна, там не определяется распорядком дня. Там спишь тогда, когда у тебя есть время. То же самое принимаешь пищу. Ты пришел с поста, с блок поста, да, тебе хочется чем-нибудь горяченько, тем более, что я скажу, что в мое время пребывания морозы в тех районах были до минус 27, минус 28 с ветром и что пронизывает насквозь. И ребята стоят, честно говоря, в ну, очень суровых таких условиях. Вот эти 3-4 дня были очень серьезные, именно в плане погодных условий. И когда приходишь, естественно, тебе горяченько хочется что-то перекусить. Вот. Хочу сразу сказать, что э, приготовление основной пищи, вот та, которая предназначена там три раза в день, там все, очень ка качественное и своевременное. И мне особенно понравился вот хлеб у них. Вы знаете, он очень вкусный. Я такого хлеба ну, вот у нас, во всяком случае, в городе не пробовал. Пробовал. Вот. А остальное все, конечно, то, что привезли волонтеры. Этого там так всего столько. Но вот я обратил внимание и хочу посоветовать. Вот если будут следующие волонтеры э, делать очередной вот э, оказать, оказывать помощь нашим ребятам, обратите внимание, что сейчас э, зима и ребятам вот я бы обратил внимание на мед. Вот как-то не увидел я его. Остальное варенье, соленье, там, боже, каких только одного сала, там, сортов, наверное, 10-15 способов приготовления, колбасы домашней, все-все-все. Вот меда не увидел. А mm -hmm. им это основное надо. Сейчас э, вот эти простудные заболевания, ребята на постах, в холоде, вот, и мед как-то вот немножко поддерживает иммунную систему вот в этом плане. Обратил внимание, что у ребята есть э, медикаменты. В этом плане как-то, ну, я бы был бы осторожен, хотя вот тарафлю, вот эти все, э, mm -hmm. которые способствуют профилактике именно вот респираторных mm -hmm. заболеваний, это есть, но как-то надо, я насколько понимаю, их принимать ну, с Дозована. осторожностью. Угу. А вот, например, витамины. Как-то видел там две баночки поливитаминов всевозможных, то больше не увидел. Вот в этом плане, наверное, тоже надо обратить внимание, потому что зима, январь месяц. В какой-то плане надо вот все-таки ребятам угу. больше на это а, внимание уделять. Хотя я скажу, что... ну продуктов хватает, особенно вот печенье, варенье, конфет. Да. Вы Ты знаете, что я еще обратил внимание? А, я проехал четыре района, mm -hmm. начиная с Ватовский, Старобельский, Новоайдарский, mm -hmm. город Счастья. Нигде не продают сигарет и спиртные напитки. А вот когда э, началось после 7 числа mm -hmm. усиленные боевые действия, провоз сигарет и спиртных напитков на территорию этих районов заборонено. Категорически. Блокпосты стоят, проверяет милиция, стоит Нацгвардия, стоят э, э, работники СБУ, не пропускают ни под каким предлогом. Аллаш хлопцы палят? Напевно палят? Да, и в этом плане, вы знаете, запасы миротворцев, волонтеров наших виноват. Есть сигареты, есть все, но как-то в этом плане пока перебоев нет, хотя в магазинах этого нигде нет. Знову ж таки, волонтеры и тут рятуют. И тут, да. И еще одно что я обратил внимание, вот как-то бросилось в глаза теплые вещи, особенно носки. Особенно теплые на ноги, особенно головные уборы, потому что стоять в этой каске, вы знаете, и, ну, балаклава, вот эти глаза только видно все равно мне холодно продувает и все. И в какой-то степени э, видишь, что среди того, что вещей, которые присылают волонтеры, это есть. Спасибо, спасибо, это ребятам очень-очень надо. На руки, то же самое, особенно к автомату. Автомат металл. І mm -hmm. вот. ми, коли свізістам їздили по, -по точкам, то теж в якійсь теплі віші, особливо очень дуже потрібно. Тому це все є і запаси в цьому плані теж є. В'ячеслава Іванович, наостанок, розкажіть, ви ще є начальником музею військ зв'язку, який знаходиться на території колишнього інституту військ зв'язку. Чи розповідаєте ви нинішнім відвідувачам, зокрема підростаючому поколінню, про побачене, про почути там, в зоні АТО. Может проновить про новейшие засобы связи, какие вы побачили, чинов перши там. Да, и в этом плане я скажу, что это вторая задача, которая мне была поставлена командованием учебного центра – побывать там и посмотреть, чтобы это все рассказывать детям, mm -hmm. потому что опять, ну, к нам детей приходит очень много. О чем, что говорить? Уже пять с половиной лет работает учебный центр, э, э, музей при учебном центре mm -hmm. войск связи, и количество посещаемых детей. Ну, если 50-60 детей не придет в день, это для меня не, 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 не для рабочий день. Да. <свят> вот, кстати, 15 числа уже 28-я школа приходит. Хотя бы каникулы, все, но в плане э, работы нашего музея у нас мы не останавливаем работу. И вот теперь, когда я это все увидел, когда я воочию это все посмотрел, конечно, я детям буду рассказывать э, все это увиденное. Потому что, опять-таки, ну откуда наши дети это все возьмут? С телевизора. так. Вот Будь ласка, Брошу кілька слів глаза. від вас. оскільки ви нам скільки всього цікавого сьогодні розповіли на адресу наших телеглядачів? Знову ж таки, можливо, якісь речі, продукти, які необхідні бійцям на цьому ви вже наголосили. Можливо, слова, якісь побажання в новому році, який щойно розпочався? Ну, во первому, якщо я от прошла ваші передачі, хотів висказати благодарності, висказав благодарна всім полтавчанам, то тепер я хочу поклонитися в ноги, до земли каждому полтовчанину, который принес буквально там коробок спичек и передал его в АТО. За это огромное спасибо. Потому что я увидел в этом плане не то, что поддержку, это, это и моральное, это и физическое, это и душевное. Потому что люди там на передовой знают, что Полтава с ними. Ведь чувают себя потребными, не не только. А сейчас мы уже убедились, что не только Полтава в этом плане ну, э, чувствует потребность, а это чувствует вся Украина mm. и вся Европа, потому что то, что сейчас происходит на Донбассе, mm. сейчас все страны Европы поняли, что если не остановить Путина, Донбасс может быть не только завтра в Полтаве, mm. он завтра будет и в Румынии, он будет и в Прибалтике, он будет и в Польше и в других странах. Поэтому это не просто вот миссия. Это миротворческая місія це не только борьба з терроризмом, это борьба вже з міровим тероризмом. Спасибо вам, В'ячеслав Иванович. телеглядачам. Нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був викладач навчального центру військ зв'язку. В'ячеслав Іванович Єрмачков.